Им подходят тяжелые такие нагрузки, мол, пойдите на групповые занятия. Так я ж на пилатес. Так оно мне скучно. И я когда выхожу, я там, у нас там не сильно напрягаю, там женщины 50+, все как вы, ну, вы говорите. Но где-то уже через 20 минут я давлюсь на часы. Ну, во время занятия через 20 минут я уже поглядываю, когда это закончится, потому что мне тоже-тоже скучно. Такая да, легкая усталость. Но у меня ничего не ни крепатуры немає, Я никакого эффекта от цього не чувствую. Я чуть и пошла в зал, потому что ну, я хочу какой-то результат иметь. Ну, понимаете? Ну возможно, зал и не да, мо, там уже ну, там ледача для спорта. Но... но у меня зато есть желание ну, добиться результатов. Не то, что там мне вообще не нравится. Есть такие упражнения, есть такие машины, которые мне нравятся, которые я с удовольствием делаю. Ну не то, что мне не все не нравится. Ну, кое-что мне нравится. Ну просто кажется, надо мне втянуться. А, и это ж мои не первый опыт. Я ж в Украине ходила, я занималась, а что? А то вы думаете, что я прям валя и спорт вообще несовместимый. Здравствуйте, я ж как похудела, я ходила в зал, я три тренировала два раза в неделю. А то вы там это кулки свои эти засуньте себе в жопу. Комментарии. И там женщина написала, что мне лучше без тренера. Я с ней согласна. Мне тоже лучше без тренера, потому что я сама. Вот вы правы. Не помню, да, в Инстаграме, чи в ТикТоке. Я ненавижу, чтобы тренер стоял на дому и говорил мне, еще, еще подтяни там это. Вижу, же не чувствую мои мышцы, я сама их чувствую, я сама знаю, где мне сделать 8 подходов, а где мне этих повторений, а где мне сделать 12. Я же свои мышцы лучше знаю, я согласна, но я взлякалась, потому что это, ну как бы, сейчас объясню, я ходила в Украине в маленький спортзал, знаете, такой какой-то такой семейный даже, все друг друга знают. И там даже, когда кто-то новенький приходит, то они, ну, дивляться. Ну, там недолго, на меня тоже смотрели, ну, там первые два-три занятия. А потом они уже як, все, как одна семья, переговариваются, все друг друга знают. Ну, не тоже все, ну, так, в основном, вот. А тут же зал большой, оборудование какие-то, вообще я не знаю, что оно такое. И я попросила Стивена, чтобы мне зал этого тренера только лишь для того, чтобы он меня ознакомил с... с оборудованием, с тренажерами и, возможно, технику, но ну, не возможно, а технику мне показал. Он взял его на три месяца, я всего лишь три месяца буду с ним заниматься. Я б меньше, но там меньше нема, там такие условия, я только три месяца. Это самое меньшее, сколько ты можешь за тренера, чтобы регулярно. Вот. Именно для этого я взяла тренера. А так я не люблю, это, чтобы на дому стоял и, это, с листом, и он там заставлял выпендриваться. Я тренер, вот так, и так я почала, вот там в, в Украине. Выпендриваться, там один был такой, моя сестра дала ему кличку Орешек. Я не знала, я ну, помню, как его звали. Такой красавчик, и он всегда это, девочек красиво тренировал. Ой, а что, может, приехала? Господи, быстро. Туда пробка, я была и это выпендривался, короче. Ван, ван, так вот так стоите. А девочки хе -хе, стараются, жопку свою тукачают, качают. Мне так и нравится. Я сама чувствую свое тело. И, короче, мне лучше самой. Ну ничего, я взяла правильно. Мне... Я на следующее занятие попрошу, чтобы он мне показывал оборудование, как его настроить, чтобы... Ну, я ему скажу то, что я от него хочу. У меня тренер непоганый. Просто я так четко не сказала, что я хочу от него. И все. И мне покажи, я буду подружкой себе заниматься. Так что мне это... А Пилатес мне не нравится. Мне не... Занудный. Возможно, мне понравится зумба. Я думаю, там более ритмично, музыка, та быстрее проходит время. Я попробую, конечно. А Пилатес? Нет. Очень скучно. Мы уже проехал. У меня сегодня последнее занятие в моей школе, в университете. Потом каникулы две недели и снова. Стивен опять записывал. Не, ну я тут с ним согласна. Мне сейчас вот эти руки нравятся. Они даже пользу мне приносят. мне она нравится. У меня с ней контакт, и мы очень хорошо. И я даже вникаю, понимаю. И, короче, классно сейчас все. Ну все, я приехала. Господи, я опять рано приехала. Ты, что ты будешь делать? Тут на беде учатся, бачите? ну, надо посадить. Почему мой кабинет открыт. Я не первая. Good morning. Да сегодня пасмурно. это классно и для душа, что Все взять. А, со свечи. Mm -hmm. Гляньте, как кровать. Я не думала, что в Америке такие маленькие холодильники продают, а у нас же такие самые. Слышишь вообще? Yeah. Mm -hmm. Гляньте, легендарные кичинейды. я так про них мечтала, ну когда была в Украине. А тут, понял? Лежит просто вот так. Oh. Стив, же, боже, Что боже. У него problem, so поэтому had to пойти to Best Buy. Сколько лет назад? Четыре. Четыре года назад. Это был самый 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 Ну самый это самый самый бренд, а, смузи делать, да? Yeah, смузи. Ха? поняли, там видно, что лед колотился и такое. Ну, короче, чтобы холодный напиток делать. К Хэллоуину готовится. Ляньте, подушки для Хэллоуина. Слушайте, девочка орет, ты меня слышишь по-русски орет? Какие детские вещи, кому интересно. такие жилетки. жилетки. Очень приятные такие, классные. Я такие люблю. Что еще цикавого? Не знаю, что еще цикавого. Это что такое? Вот такая... Ой, кстати, она неплохая. Что это? Подождите. Ой, она что-то... А, это Киркланд. Очень приятная. Не синтетика. Ну, сейчас лето. Как бы на что оно мне надо, правильно? даваться шорты неплогани но я перешла на спортивные влюбилась вот эти знаете такие это для бега тоненькие тоненькие я сейчас все свои это повыкидывала шорты и вот эти только спортивные все что-то интересно Кстати, вот такие шорты неплохие. Я такие носила. А, они-то очень короткие для меня. Вот, это вот такие штаны тоже нас срали, да? Только кофточка вот. Э, ну, как бы такое что-то. Чё я сюда шла? Бо я с побачила вот эти пожамки. И, наверное, я ошиблась. Мы жене. Мне нужно знать, что тут. 60% катон поли... и полиэстер. Ну, такие себе короче, не надо. Не, хотя такие это неплохие, правда? Такие пижамки неплохие, летние хорошие. Персики запахли. Ой, вот это пахнет. Но я не уверена, что это классное. Но... оно пахнет странно. Вот что тут цикавого есть? За такую кучерешнику. Чиф взять, а? Но я как не наемся, блядь, в твоем году этих черешень. Им, им не наемся. Вообще уже срачка от них. А я их им. А я их им. Опять больно на голову. Только вунами я обжираюсь у черешнями. Да я. Я вот сюда прохожу мимо вот этой фигни и не знаю. Нам мне кажется, что это очень вкусно. Это называется Джото ТикТок, девки, читайте. Саке что-то интересное. А какое-то вино. А вот это, мне кажется, я не знаю, что это такое. Саке и джапанис водка. Джапанис Wine? Вайн? Ну, водка, Sake Саке – это a wine. окей. Ферментированный из юзу. Это фрукт. Это не Это не лимон. no it's not like lemoncello oh get a bottle and try oh. it it's nice did you try it i've had so i've never had this but i've had sake before it's very good, Look at these flowers, general, a very color. good do you want me to buy you flowers no красивая, но я не хочу. Вы не так, не купляя много, а мне вот оцени... там... На что нам не надо? 16 долларов. И чип? Да. думаю... Как божа. Как что? Божа. Божа. Ты сказал, божа. А, божа. вон же, дубай, шоколад. Нет? Нет. Нет, нет, Привезли другой дубайский шоколад, другая упаковочка. Ну, я уже попробовала, мне уже не хочется. Да, это возмущается. Если ты купишь шоколад, то, каже, то я буду его есть. а он не хочет. Сегодня суббота, дуже, дуже много людей.